Антарктида, известная своей суровой природой и ледяными просторами, долгое время считалась негостеприимным континентом, на который никто не стремится попасть. Однако, несмотря на свои непривлекательные условия, она скрывает много тайн и уникальных находок, которые продолжают удивлять ученых и исследователей со всех уголков мира. Этот ледяной материк не просто белоснежная пустыня, это живой музей, который хранит в себе множество неизведанных загадок и потенциальных открытий, способных изменить наше понимание истории Земли и человеческой цивилизации. Космический мусор и метеориты. В последние годы Антарктида привлекла внимание научного сообщества как уникальная площадка для изучения космического мусора. Ученые обнаружили 5 объектов космического происхождения на территории этого нетронутого континента, один из которых весил почти 8 килограммов. Эти находки подчеркивают значимость Антарктиды как места, где можно исследовать объекты, упавшие на Землю из космоса. Из-за своего автономного климата метеориты на этом континенте лучше сохраняются, чем в любых других частях мира. Сухой и холодный климат значительно замедляет процессы выветривания космического мусора, что делает Антарктиду настоящим кладезем для астрономов и геологов. На сегодняшний день было обнаружено более 45 тысяч метеоритов на антропогенных территориях, среди которых только около 100 являются крупными образцами, представляющими собой значительный интерес для научного сообщества. Эти метеориты дают нам почву для изучения составов и свойств внеземных материалов, а также помогают понять процессы, происходившие в Солнечной системе на заре ее возникновения. Найденный метеорит был отправлен в Королевский Бельгийский институт естественных наук для дальнейшего анализа, что не только углубит наши знания о космосе, но и, возможно, даст ответы на вопросы о нашем же существовании и местоположении в бескрайней Вселенной. Уникальные ископаемые. Яйцо мозазавра. Не менее интересные находки были сделаны и в области палеонтологии. В 2011 году в Антарктиде обнаружили уникальную ископаемую окаменелость, которая оказалась яйцом мозазавра. Этот экземпляр, возраст которого превышает 68 миллионов лет, является единственным найденным яйцом мозга. Это открытие обладает не только научной ценностью, но и культурной значимостью, так как позволяет раскрыть ранее неизвестные аспекты существования морских рептилий в мезозойскую эпоху. Ученые могут использовать это яйцо как ключ к пониманию экосистем, существовавших в то время, а также для изучения методов размножения и развития этих существ. Уникальность находки подчеркивает важность Антарктиды как одного из редких мест, где ученые могут исследовать окаменелости и экосистемы, которые продержались миллионы лет. Такие находки дают возможность проникнуть в прошлое, позволяя взглянуть на виды, обитавшие на Земле в древние времена, и изучать эволюционные процессы, которые влияли на развитие жизни в целом. Научное значение подобного открытия невозможно переоценить, и оно открывает новые горизонты для будущих исследований в области палеонтологии и экологии, окаменелости и неведомые существа. Не менее интригующими являются находки 2020 года, когда палеонтологи нашли окаменелости возрастом 600 миллионов лет с крошечными человеческими скелетами. Эти останки вызывают множество споров и обсуждений в научном сообществе, так как они указывают на существование неизвестных маленьких существ, внешне похожих на людей. Эта находка породила множество теорий и гипотез, в том числе среди уфологов, которые считают это доказательством существования внеземных цивилизаций или, по крайней мере, возможностью для разумной жизни, которая могла обитать на Земле в доисторические времена. Эти исследования могут изменить наши представления о развитии жизни на нашей планете и поставить под сомнение традиционные подходы к эволюции и антропогенезу.
Кроме того, изучение этих окаменелостей может пролить свет на то, как различные виды могли взаимосвязаны друг с другом, что расширит границы нашей биологии и палеонтологии. По мере того, как исследователи раскроют новые факты о происхождении этих существ, у человечества появится шанс лучше понять не только свое собственное прошлое, но и то, как жизнь в целом эволюционировала в условиях, которые сегодня мы воспринимаем как привычные. Экспедиции Роберта Скотта и культурное наследие. История экспедиций в Антарктиду также полна интригующих фактов. В 1912 году Роберт Скотт и его команда начали рискованное путешествие по этому таинственному континенту, стремясь добиться научных успехов и открыть новые горизонты для человечества. Несмотря на то, что некоторые материалы, полученные во время экспедиции, были засекречены, множество фотографий и документов все же стали доступны для широкой публики. Эти изображения показывают удивительные картины из повседневной жизни команды, а также странные постройки, напоминающие египетские пирамиды, и загадочные существа, которые вызвали интерес историков и исследователей. Эти фотографии не только дают ценную информацию о тех временах, но и открывают новую страницу в понимании человеческой природы и ее стремления к исследованию. Бюст Ленина, установленный на антарктической станции советскими полярниками в 1958 году, также стал символом этого стремления. Он стал заметной достопримечательностью, возле которой участники экспедиций любят фотографироваться. Этот культурный элемент подчеркивает влияние советской эпохи на исследование Антарктиды и отражает дух времени, который был характерен для тех лет — загадочные пещеры и теплые условия. Параллельно с историческими находками в последние годы ученые сделали множество геологических открытий. Например, в 2017 году исследователи наткнулись на пещеры, температура в которых достигает 25 градусов Цельсия. Эти условия могут быть оптимальными для существования разнообразных живых организмов, и ученые готовятся к новым исследованиям. Обнаруженные пещеры представляют собой ценное место для изучения термальных условий и потенциальной жизни в экстремальных условиях, что может пролить свет на возможность существования жизни в других планетарных условиях. Кроме того, на одном из островов была найдена пещера с правильным круглым входом. Ученые предполагают, что эта пещера могла быть создана человеческой деятельностью, возможно, в далеком прошлом. Это открытие поднимает интересные вопросы о древних цивилизациях и о том, как они могли использовать ресурсы и странные формы в своих строительных проектах. Споры о том, является ли это свидетельством существования древних культур, и о том, что именно они могли знать о Земле, постоянно возбуждают научные умы, образуя новое поле для исследований, которое может изменить нашу историческую парадигму. Необычные находки, черепа и существа. Недавние находки в Антарктиде также вызывают поддержку интереса к этой загадочной земле. В 2014 году в ледяных просторах были найдены 3 необычных черепа. Эти находки поднимают множество вопросов и возможных теорий о существовании ранее неизвестных видов или даже внеземных форм жизни. Исследования продолжаются, и эксперты надеются вскоре раскрыть тайну этих находок и обнаружить их происхождение. Стоит отметить, что в Антарктиде можно встретить различные виды насекомых и животных, которые адаптировались к местным условиям. К примеру, взрослая особь антарктических насекомых, таких как мухи, живет всего 7-10 дней, а их личинки способны доживать до 2 лет. Это подчеркивает уникальные особенности их биологии и экологии, которые позволяют им выживать в экстремальных климатических условиях. В 2016 году
команда китайских ученых обнаружила кладбище пингвинов Адели, предположительно вызванное экстремальными погодными аномалиями. Эти находки подчеркивают сложность экосистемы Антарктиды, а также ее уязвимость перед глобальным изменением климата. Открытие Антарктиды и ее тайны. История открытия Антарктиды восходит к 1820 году, когда этот континент был официально объявлен открытым русскими мореплавателями. Однако удивительно, что карта Перерейса, составленная еще в 1513 году, изображает Антарктиду безо льда, что указывает на наличие древних изображений континента. Эти ранние карты могут обсуждаться как проявление глубоких познаний о географии, возможно, даже с высоты птичьего полета, и поднимают вопрос о возможных контактах между культурами, которые существовали задолго до нашего времени. В истории науки и исследования континент продолжает хранить свои тайны. Ученые прилагают усилия, чтобы разобраться, как проектируемые технологии и научные методы могут помочь в изучении этого удивительного региона. Мир исследований становится все более актуальным, так как каждая новая находка может привести к неожиданным открытиям и революционным изменениям в понимании нашего мира. Грибы в Антарктиде. Биотехнологическое наследие. Не забывайте и о важных биологических открытиях, сделанных на этом континенте. Роберт Бланшетт, проводя исследования в антарктических базах, обнаружил 3 новых вида грибов, которые многими учеными рассматриваются как потенциальные решения для экологических проблем. Один из найденных видов грибов может быть использован для очистки водоемов от нефтяных загрязнений. Это открытие имеет огромный потенциал в биотехнологиях и экологии, что подчеркивает значение Антарктиды не только как науки, но и как эпицентра экологического возрождения. Кроме того, в Антарктиде компас ведет себя странно из-за несовпадения географических и магнитных полюсов. Эти факты создают дополнительный интерес к антарктическим исследованиям, поскольку ученые стремятся понять, как эти явления влияют на среду обитания и какие последствия могут иметь для навигации и исследований. Антарктида — это не просто ледяной континент. Это уникальное поле для открытия и изучения множеств загадок и тайн, которые она скрывает. Каждый новый исследовательский проект и находка любого уровня показывают, что на этом континенте все еще много неизведанных путей. Исследования о космическом мусоре, метеоритах, окаменелостях, особенностях живых организмов и культурном наследии представляют собой лишь верхушку айсберга, когда речь идет о понимании этого непостижимого мира. Жизнь в Антарктиде продолжает удивлять и вдохновлять благодаря своей сложной экосистеме и историческим событиям, а также многочисленным находкам, которые помогают нам осознать наши корни и связь с планетой. Анализируя, какие откровения могут ждать нас в будущем, ученые и исследователи продолжают свои работы, стремясь выявить все секреты, которые хранит эта загадочная часть нашей планеты, напоминая всем нам, что даже в самых жестких условиях может процветать жизнь и научное любопытство.